Так, теперь установим MySQL MarinaDB Database. Так, открываем наш пути, вводим команду yum install MarinaDB server. Так, успешно установлено. Далее запустим MarinaDB. Запуск успешен. Далее добавим его в автозагрузку. Посмотрим статус в данное время. Вводим первую установку. Итак, значит, нажимаем Enter. Вводим пароль рута. New password. Вот, подтверждаем наш пароль. Так, удаляем аноним юзера. Так, на все отвечаем yes. Так. База, значит, MySQL MarinaDB. Установлено. Пароль мы новый ввели.